Мы сейчас в столовую. Мы уже поели. Идем, там Ева с Синей идут сзади. Че? Я заказывала крабовый салат, пончик яблочный. Хорошо. Пончик со сгущенкой. А потом я расскажу, что я себе рассказала. Яблочный сок. А еще оливье. Вообще-то это был крабовый салат. Ой, крабовый. И, короче, такую котлету, на которой был помидор и сыр. Ну, вкусно очень. И теперь Ева. Что ты заказала? Я себе заказала пюре, котлету. Мне мама потом дала отбивную свою покушать. Вот я себе заказала сок и все. Ну и салат чуть-чуть мамин моем. Мы сейчас еще на море пойдем. Вот мы тут все круги привезли, и это мы когда купаемся с Миленой, я говорю, у нас какой-то ларечек кругом, подходи, покупай. Когда у меня купальник разлит. Потому что Филипп, ну мой брат, кидал нас вот сюда. У меня уже, видишь, тоже срезается. Нет, такое нет. А можно? Буду сейчас играть повторно на море. Потому что мне послали за брызгалкой за этой брату, который купили из его едой. Не знаю, может быть, сегодня поснимал под водой. Ныряй вместе, давай. Раз, Два, три. давай, поплыли. Такие же, как вчера вечером. Когда вы ушли. Нырни, как. Не бойся. Это какой, передний или Задний. Вот. И ныряем за песочком. Раз, два, три. Не получилось. Это я за что взяла? У меня чуть телефон из рук сейчас не выпал. Хотя он у меня на ленточке на шее. Смотрите, это видео 720. Какое 720? 720R. Ну, чтобы все четко было. Качество, короче. Вот еще одна. Девочка, есть такой вопрос, а где ты такой вот непроницаемый чехол купила? На Алиэкспресс Так заказала. узнала, блин. Вообще такой. Да, Есть телефон,
мне водопроводяемый, и я хочу себе заказать из Китая. А мы... Экспресса боюсь заказывать, А ты что придет блогер или какой-нибудь. кто? Она салфетку немножко промокает, салфетка немного... ой, ну, чехол немножко промокает, потому я салфетку сюда кладу. А ты тоже на телефон снимаешь? А? Ты тоже под водой на телефон снимаешь? Снимаю. Снимала. А у меня... Я же брала в день принцессы. Подруги? А ты видеоблогер? Серьезно? Сколько ты выпишешь? Сколько у тебя? 260. У меня 350. Давно ведешь канал? Да, год. Филь, ты дебил? Пошли, ладно.